Сегодня мы поговорим на тему Модно курить или нет Сейчас мы находимся на э, детской площадке Пройдемте Посмотрите как тут становится грязно А ведь тут гуляют дети А вы? Ну как так можно? Сейчас мы подойдем к прохожим И спросим Модно курить или нет Ведь мы иное поколение что модно быть здоровым. А курение никак не способствует тому, чтобы быть здоровым. Значит, это не может быть модно. Спасибо вам большое. Пройдемте дальше. Модно курить или нет? Да. Модно курить или нет? Конечно, не модно. Это не стильно, не здорово. Не, не здоровый образ жизни. Ну и вы молодежь, такая красивая, должна жить долго и счастливо. Спасибо большое. без с взрослым здоровьем. Я знаю, что это очень большой вред причиняет моему здоровью, то есть чтобы и кожа меняется, ногти, кости, когда все меняется. Это все, если сказать честно, что это все не йод в человека, кто курит, поэтому это не модно. Это не модно, не надо явно с курить. Спасибо большое, до свидания. молодежь, думаем, что сейчас курить не модно. Я отвечаю, нет. И все 100% ответили, что курить это не модно. Так вот, давайте же скажем, курению, наркотикам и алкоголю нет. Мы открывали новых судеб, новых побед и больших гранит. И никогда уже не забудем ваших важных лиц Не испугают нас катаклизмы В наших сердцах бьется сильный дух